и лезут мысли подобные. Я вот думаю, может, эти уродцы инопланетные на месте радара поставили поле какое-то свое защитное, которое стирает мозги, как наждак.
слышали легенду о темном сталкере? Из пулеметов по нам, естественно. Блин. Сверху всякая шелуха, сыпятся щепки, шишки. Мне ее рассказал один ветеран по большим секретам. Ну тут-то я Василию говорил. Бесследно исчез. Спорим, я тебе морду набью с первого раза. Говорят, военные сталкеры в таких шлемах ходят. Какие-то токосъемники на них приделаны.